вернулся. Так, ну что, очередное утро. Сидит, блядь. Как обычно, свято место пусто не бывает, да? Полный бокс наставлен. Посмотрим, что из этой лотереи сегодня выпадет нам. Что будем ковырять конкретно, непосредственно мы. Так, вот у нас, значит, стоит ласточка. Вот. Притащили ее, в общем, сюда. Вот, резко появился металлический звон. Водитель заглушил автомобиль. Ну и после чего, соответственно, машину доставили сюда, к нам. Вот сейчас будем загонять, смотреть, что происходит там, что случилось, выявлять проблему. На диагностике нам она ничего не хочет показывать. Тут из ошибок по 128 меду криминального вообще ничего нет. Все только на дорожную скорость, дорожную скорость. Здесь как бы, ну, ничего такого нет. У меня там все закрыто, все заебись. О, с этой стороны тоже. Слышь, Сергей? Здесь тоже пена есть. Так, ну что тут? Поддон на месте. Уже радует. Уже радует, да. Плюс-минус. Да, рычаг, как все, как я люблю, да. Поддон уже хорошо такой бежит. Загнали, говоришь, и у нее аж пена пошла. Поэтому она отказалась ехать. Да, блядь, сейчас это долго будет оттаиваться. А нет, сейчас откроем. Ну что, сейчас, короче, крышку клапана снимаем и пробуем, проворачиваем его, смотрим там. А там зажато не увидишь. Нет, я имею в виду вообще, как он будет крутиться, ну и если мало ли клапан оборвало, то все равно по клапанам-то увидим. Пока коромысло стоят, никто это не видит. Но мне кажется, все равно как-то это... Что-то мы, наверное, сможем уловить. Ну, если оборвало, он просто упрется сейчас. Все, он же не замоторен. Так. Вообще как-нибудь так. О, 35 минут нашего времени пошло. Пока крутится, да? Да. Ну, давай, будем крутить. Оно либо упрется, либо что. Здесь визуально ничего нет вообще. Зубья пока тоже все целое. Ну пока ничего не вижу, вообще все ходит четко. Вопросов нет. Ну тут пока вообще все в идеале. Вот, может вообще карабас какой-нибудь развалился, блин. Но опять же, наверное, водитель бы почувствовал это.
То вообще без всякого сопротивления не идет. Вот. Сопротивляться начал. Да? Ага. Ну, круг еще распредвал не сделал. Блядь, ты заебал. Короче, я участок был, все почему-то там сопротивления нет. Ну, видишь, по клапанам мы так, я жду уж совсем, если прям это... Бывает, что коромысло слетает. Всяко бывает, начинается требезг, стук. И тут пока все еще в инии. Надо опять пошло. Легко, да? Не. Туго? Ну, вот в одном только было. Сейчас зайдем. Как будто там Машину только загнали, еще иней везде. такого. Еще везде иней. Еще не отошла. На том цилиндре нет нихуя. Ну видишь, она ошибок-то вообще никаких не показывает. А она тебе не показывает. Так что, она если компрессию потеряла, она должна все равно была ошибку-то схватить. Он все равно ее с ювелирной точностью не заглушил, она все равно минуту хотя бы работала. Пока он услышал, пока он прислушался, пока заглушил туда-сюда, минута все равно бы прошла. А она что, компрессию если потеряла, она бы все равно должна была зафиксировать это. Так, ну что, круг по распредвалу мы сделали. Вот, все, нету. Распредвал, круг маханул. Визуально ничего не обнаружено. Здесь все четко. Единственное, вот надо убрать эту. Упала сюда резиночку с кольца. Так, блядь, все четко. Что за стук такой был, непонятно. Так, ну что, вроде визуально ничего нигде не нашли. Двигатель проворачивается свободно. Не закусывает ничего. Ну, сейчас владелец придет. Будем пробовать запускать. Вот хотя бы послушать, что за стук. Потому что владелец сам не слышал. Вот это все со слов водителя. Вот. Так что попробуем, посмотрим, крутанем. Будут ли какие-то звуки и вообще, чтобы хотя бы иметь какое-то понимание, чтобы лишние места не лезть нам. Ну что, будем пробовать? Услышишь, сразу это глуши. О, все. Приехали. Кино не будет. Ну, тут контакты задымились. Подтянуть надо. Ну и я думаю, что аккумуляторы у нас. Произойдет вау или не произойдет вау. Если что, не забудь глушить. Ух. Не, надо разбирать. Слышал? Что-то громыхает, да. Причем громыхает. Причем этот двигатель внутри громкая. Причем громыхает и так прилично. Да, поршень походу. Какой-то отъехал, который вот на это, пустую крутится. Самое главное, он ведь так-то проворачивается легко, ведь вообще никаких усилий. Нет. А его там нету. Вот, а стартером прям что-то это слышно так. Вук-вук-вук. Везде. Как везде еще. Что здесь? Ну, где-то что-то это. Неважно. Сейчас самое главное. Тут что будет? Будет ли вообще? О, есть. О. Что-то большое. Угу. Что-то на зуб какой-то похоже. Пластмассовый что-то. Пластмасса? Ну, пластмасса на магнит же не может прилипнуть.
Значит, оно не пластмассовое. Нет, что тонкое. Что, вкладыш, что ли? Все? Что-то гнутое. Как зуб. Ну, мне тоже сначала показалось, что вроде это как зуб. Ну, когда ты там уже кончишься? Оно же должно все сюда стаскивать, по идее. Роман Питчер представляет. Ну, что там, отмыл, не? Ну да, стружка-то имеется. Это что-то жевало. И что-то терло, блядь. Ладно, шкура. Что нам швалу пизда? Ну, если вот такая вот херь здесь, то да. Мотор вытягивать. Похоже, что да. Какая-то странная херня. Ну, бряк даже не на заведенном слышно. Ну, что-то. Болтунь присутствует, да? Он на пробке был. и стружка есть. Так, ну что, в общем, сливаем, значит, антифриз. Вот, поддон сегодня снимать не будем. Все, сами видите, тут капает, тут дождь. Пусть до завтра все стекает. Завтра уже начнем снимать поддон. Ты сколько слил, Саня? Ну, почти 25. Патрубки можно снимать. Ну, 20-ку уже слилась, да? Так, ну что, утро следующего дня. Начинаю с уборки воды в яме, потому что стоит куча воды уже. Плоты начали плавать. Сейчас все это дело надо как-то убрать. Значит, тут работать никак. Столько вот за ночь натаяло воды. Вот эта машина была еще после мойки. Вот эти зубья-то красные. Снят поддон. Ну, пока визуально ничего не нашли. Все вроде как в пределах допуска. Все красиво. Пока вопросов нет. Больше ведь нету тоже? Да? Есть. Нет, зачем это? Железячка? Да. Блять. Вон там еще. Кто могут держать. Блять, ну что-то явно рассыпается. Что-то, говорю, явно рассыпается. Но пока мы не видим, что. Скорее всего, где-то вот здесь. Это румян какой-то. Да? Это румян какой-то. Пока не видим, что. Что-то молотит. Короче говоря, хорошо молотит. Ну да. Надо только найти, где. И откуда. Зубья кусала. Все кусала. Так, ну в поддоне нашли еще вот такую вот запчастюлину. Она тоже вот как обмененная, жеваная. Это уже я снял первый бугель, но и здесь все равно мы ничего не нашли. Все визуально целое. Блок, кстати, какой чистенький. На редкость на таких машинах. Вот, но визуально пока ничего не видим. Сейчас еще, конечно, проворачиваем. Посмотрим все это дело, но... Блин, пока следствие ни к чему нас не привело. Вот, понимаю, что это типа наподобие какой-то обоймы или шайбы. Но что-то пока
Она нам ничего не хочет показывать. Все прячет в себе. Вот здесь-то у нас все четенько. Ничего такого я тут нигде не вижу. Да и тут особо такому-то металлу делать нечего. Так что будем посмотреть. Дальше сейчас приблуды прикрутим. Еще попроворачиваем, посмотрим, как это все будет дальше у нас вертеться. Так, подожди. Да. Смотри, 6-й ходит, а? остальные стоят. Давай назад сделай. А? Ну вот тебе еще вот тут вот возьмись, это же вал. Так, а что, я тебе так вижу, что штаны не ходят, блядь. Один тут. Ну-ка еще раз сделай так. Там-то ходит, а тут-то нет. Вот только пошел. Я говорю, что-то мягкое, как в обратку, блядь, его двигает. Вот только пошел, схватился. Где-то вот тут между 5-м и 6-м сломило. Шейки были целые. А, что не провернул его? Он даже в метку попадает. Я понимаю. Он, видимо, как у него грохнул, блядь, он сразу, ну, как мы с Мазом. Нас так же сразу заглушили, нихуя. Лишь бы сразу заглушил. Как мы заводили потом, нихуя. Ну еще Надо раз, да? тоже можно открутить. И видно будет вообще замечательно. Да? Так, ну что, вроде похоже, что нашли, в чем причина. Пиздякались, и, в общем, мне кажется, нашли. Что, вкладыш целый? Нету. Ладыша. Нет, вкладыш, может, там остался. Может быть. Ты не провернул, да? Пиздец, огурец. Провернула. Седьмой? А, тряпку? Вот у нас 2 вкладыша сочленения, да, но это еще полбеды. Все вот это произошло из-за того, что сломался вал. Вал Вот, сломал. провернула, потом сломала, блядь. Вот что. Нет, скорее всего, когда сломала его, а потом уже провернула. Вот, как видно, у нас одна шейка крутится, вкладыш расходится. Вкладыш утаскиваем. Ну, сейчас зацепилась, поехала. Вот она трещина, ебать колотить. Коренная шейка треснула. Вот поэтому он и крутится, и вертится. Что, и блок надо вложить? И блок надо, да. А вот это трещина. Ну-ка, в обратную сторону сделай. Давай вкладыш. А, ну давай, чуть-чуть осталось. Вот, а вкладыша, видишь, куска не хватает. Ну. А визуально, видишь, он даже не успел прикипеть. То есть заглушили его быстро. Вал сломило, загремело, начало вот это все здесь проворачивать. Что-то это не цепляется. И это... Поэтому здесь еще никаких этих повреждений нету. Вкладыш-то даже, видишь, не приварился. Ну, его измолотило. видишь? Но измолотило, да, из-за того, что вот вал лопнул. Его измолотило, блядь. Да, потому что, видишь, он бы лопнул как-то по-другому, а он, видишь, как Типа вот так вот. лопнул, да. Его и цепляет. Вон какой холостой ход. Поэтому у нас и метки, блядь, все совпадало. И вкладышей приваренных никаких не было. Он, видишь, еще даже сам вал-то не успела надрать даже. Просто лопнул вал. Постель-то убила. Постель-то, конечно. Я имею в виду, что тут не вкладыш виноват. Тут виноват чисто вал лопнул. Надо было им вкладыш и часть снимать, блядь, когда его драть начал. У них трещина это давно уже была, блядь. Кстати. Ты прямо по шейке, да? Да, кири, смотри, вон там трещина, блядь. Там полвала нет. Так, вот достали вкладыш.
так вот он выглядит. Но его еще недолго крутило. Прям совсем. Еще он не так выработался. Да просто убило трещиной. Вал треснул, начал крутить. Чем еще что-то достал? Вот она, чечки такие. Это давно у него уже, блядь, трещина. А тот осколок от вала. Мот от вала, мот отсюда. Не, там больно жесткий для вкладыша. Так, вытащен вот второй вкладыш, верхний. Он, как видим, он раздвоился, его прорезало. Ну, скорее всего, так и было. Вал лопнул и начало с собой утягивать вкладыши. Поэтому еще не приварилось, там даже видимых никаких этих нету. Он тут шибко так его не раскатал, он еще прям даже не до конца красный весь. То есть лопнул вал и убило непосредственно сами вкладыши. Отсюда стук, отсюда бряк. Вот, ну и вот так это выглядит все. Без вкладышей. То есть на вал еще даже на сам не намотало почти нисколько. Вот, а крутился он полноценно, не закусывал ничего. Вот. Так вот бывает. Все, блок на выброс. По сути. Вал тоже. Восстанавливать блок я смысла никакого не вижу. Все это вообще относительно недолго ходит. Так, ну вот в таком вот состоянии вкладыша. Причем уже и шатунные начало подлетать. Уже начало маленько их скоблить. Так-то вкладыши были еще ничего, но им уже тоже начало доставаться. В общем, что, приступили к снятию мотора. Уже сняли коробку, разобрали двигатель, вытащили поршня. В общем, всю мелочевку сделали. Все, осталось нам чуть-чуть вытащить его. И уже навеску тут на месте до конца добирать. Вот владелец уехал за поиски, вернее уехал на поиски нового вала, нового блока. Вот. Вроде как нашел. Со дня на день должен привезти. Скоро будет. Так что у нас сегодня задача первоочередная вытащить двигатель с его рабочего места. Ну да, по идее можно и подперед еще и два таких. Ну что, в общем, все снято. Все сейчас. Все тихонечко. Пока в доступе разбирать. Или второй дожидаться. Так вот, видишь, непонятно состояние. Что он привезет, как это будет все. Там может насос будет, еще что-нибудь. Ну хотя насос-то это все надо менять все равно. Видишь? Просто чтобы не путаться совсем в эту сторону. Немножко непонятно вот в этом плане. Какой он будет, с плитой, без плиты, блядь. Вот будет там передняя плита, нет? Да все можно разобрать. Что? Ну, очень старого образца. Очень старый, но это он. Это он. Ленинградский почтальон, блядь. Так, ну и что здесь у нас что? Все. Все четко. Единственное, у нас сами
резинки целые, то есть подушки, Ах, болты-то дожили вот до такого состояния. Болты надо менять. Как они еще выкрутились, непонятно, но выкрутились. Слава богу. Да, Саня? Да. Сработало? Отработало? Так, скинули сцепление. Маховик. Сальник уже здесь просился, подтекал, так что все, так скажем, не зря. Все. Ну а здесь я уже снял блок фильтров. Сейчас сниму блок управления. Ну и тихонько все это дело будем маленечко все откручивать, разбирать. Надо оставить нам цельный гонный блок, чтобы все у нас было четенько здесь. Все, стартер уже тоже скинутый, так что тихонько разбираем. Так, ну что, остается у нас уже одна передняя плита и промплита, остальное уже все снято. Вот так это теперь уже все пусто выглядит. Вот такой вот небольшой блок получается у нас, без всякой навески, без ничего. Все нужное уже почти скручено. Все, осталось нам разобраться с передком и промплитой. Ну и в принципе все. Так, ну что, добрались наконец-то до передней плиты. Осталось совсем немного, совсем чуть-чуть. Раскидать шестерни. Нет, здесь же был. Раскидать все шестерни, ну и в принципе открутить плиту, и на этом как бы, наверное, и все. Нет, давай сейчас не будем попутаем потом. Попутаем? Они все три разные. Ну что, теперь точно мотор окончательно взорван. Да, вот такие тут гадости присутствуют от старой смазки. Ну а так вроде как бы все откручено, все отвязано, все очень даже ничего. Так, разобрал, значит, масляный насос. Ну-ка покажи. Ну тут что ему доставалось, да. Выработка на корпусе страшная. Ну и здесь тем более. Попадало сюда здорово. Грязюка и все тут. На насосе больше ловить нечего. Хорошее давление он уже не создаст никогда. Все, насос волевский оригинальный будем менять. Так, ну и распредвал тоже беда стороной не обошла. Сейчас начал мыть. И все, шейки уже пошли. Где-то еще я находил. Вот пошла шеечка. И еще где-то здесь, с этой стороны тоже было. Вот она. Вот здесь-то вот прям фокус.
Фокус, вернись. Во. Бликует как. О, видно. Здесь прям вот хорошо уже пошла. Так что распредвал тоже под замену. Вот тут деваться некуда. Тоже вот пошло. Ну и соответственно здесь тоже все это просто так не оставляет. Все, они уже все пошли. Ну тут уже чисто время и пробег забирают свое. Вот вечно это ходить не может. Ну, соответственно, все мал-помал за собой тащит. И в итоге вот потом за столько времени вот к такому большому ремонту все это дело приходит. Так что, как говорят, беда не приходит одна. Ну вот это точно, вот она. Вся тут пришла. Оптом. Так, ну что, вот он уже. Мотор лежит разобранный, обобранный. Весь растерзанный. Ну и вот он. Виновник всего торжества. Весь в трещинах. Весь. Не решать. Вот. Ну, как видим, это случилось до того, как, вернее, вкладыш стал не виновником, а следствием лишь, потому что вкладыш еще не раскатанный здесь. Чего это все? Сломала вал, сломала. А потом уже вот этими всеми начала убивать вкладыш. Ну, потому что вкладышу даже вот, ну, нисколько не накатала. Вот, если бы вал выдержал, ничего бы этого не было. Так что тут, наверное, уже просто либо усталость металла, либо старение его, либо неправильное переключение. Тут сложно что-то сказать. Что ты там рыбачишь? Блин. Рыбак, бля. Так что тут такие... Сложно что-то говорить. В общем, это все теперь надо лечить. Понятно, что вал на выброс, блок тоже. Вот, восстанавливать. Это все временная мера, так что нужно вал, блок и собирать все это дело обратно. 14 пропало.